Он смеялся так громко, что звук разносился по всей квартире, будто это не кухня обычной двушки, а сцена Большого театра. Я стояла за дверью, не заходя, слышала каждое слово и удивлялась, насколько чужим может быть голос человека, с которым прожила несколько лет. «Мам, ты бы видела, как она вылетела?» Хохотал он, едва не подавившись чаем. Ни слова, ни крика, ни истерики. Я ей сказал: «Вали, если не нравится». И она просто ушла, просто молча собралась и свалила. Свекровь, довольная как кошка на теплой плите, прикладывала ложку к чашке. «Я же говорила, женщина должна бороться, если любит. А это слилась. Значит, и не любила тебя толком. Пусть дальше бежит, а ты себе найдешь нормальную. Такую, которая слушает и благодарит, а не строит из себя королеву. А я ее вообще не держу», — продолжал он. «Она привыкла, что я ее терплю. А тут раз и все. Не спорила, не защищалась. Смешно даже. Стояла как побитая. Джинсы свои старые сложила, зубную щетку забрала и ушла. Дверью громко хлопнула, правда. Драму включила напоследок. Его смех был самодовольным, громким, уверенным. Он чувствовал себя победителем. Казалось, что он стоит на вершине горы, а я где-то внизу. Жалкая и униженная. Но он понятия не имел, что я молча ушла не потому, что сломалась, а потому что все уже было решено и заранее. Тщательно, тихо. И что его собственная подпись под документами 3 месяца назад станет его самым большим сюрпризом. Ему и в голову не пришло проверить, что я взяла с собой не одежду, не косметику. Я взяла то, что переворачивает жизни легче, чем хлопок дверью. Я не вернулась домой ночью, не позвонила, не написала. Я дала ему ровно столько времени, сколько нужно, чтобы он уверился в своей власти, расслабился, выдохнул и решил, что все, победа за ним. И потому утром их встретил стук, громкий, четкий, уверенный, такой, который не путают с соседскими шалостями. Он открыл дверь сонный, с растрепанными волосами, в майке, которая давно просила стирки. Даже не подумал, что за дверью могу стоять я. Он был настолько уверен в том, что прогнал меня, что просто хотел ревкнуть. «Кто так рано?» «Изамер, ты вернулась?» Голос дрогнул. Свекровь в халате стояла за его плечом, поджав губы. «Приползла?» — усмехнулась она мерзко. «Не выдержала, да?» «Скучно одной». Я посмотрела на них спокойно, держа в руках толстую папку. «Нет, я пришла не жить. Я пришла закончить». Муж изобразил бравого хозяина. «Да не устраивай цирк. Заходы. Поговорим. Что ты как чужая?» «А я и есть чужая». Я сделала шаг назад. «И говорить с вами буду не я». Он нахмурился. «Это как? С кем?» И в этот момент по лестнице поднялись трое. 2 в форме, 1 в строго выглаженном костюме с папкой и планшетом. Их шаги отдавались гулко, за каждым звуком дрожали стены. А у мужа дрожало уже лицо. «Гражданин А», — официально произнес мужчина в костюме. «Мы по вопросу исполнительного производства, начатого по заявлению вашей супруги». «Какого еще производства?» Муж задохнулся. «Это ошибка. Документы вы подписали 3 месяца назад», — спокойно сказал юрист. «Согласие на раздельное имущество, компенсационные обязательства и отказ от претензий на совместный доход». Я раскрыла папку и показала ему копию. Ту самую, с его размашистой подписью. «Ты тогда торопился, помнишь?» — мягко сказала я. «Спешил на футбол. Подпиши тут, тут и тут». «И ты подписал». «Я думал, это ерунда», — крикнул он, побелев. «Ерунда?» Я подняла бровь. «Это обязательство. Вернуть мне долг за твои временные трудности. 487 тысяч рублей. И срок уже истек». Свекровь вскрикнула. «Это подстава. Ты обманула моего сына. Ты разрушила семью. Семью разрушил тот, кто считал женщину бесплатным приложением», — ответила я ледяным голосом. Сотрудники вошли в квартиру. «Начинаем опись имущества», — сообщил один из них. «Что?» — муж сорвался на крик. «Какую еще опись?» «Ту самую», — сказала я. «Ты сам говорил, что ничего моего здесь нет. Проверим». Он метался по коридору, хватался за голову, пытался спорить, кричать, угрожать. Свекровь хваталась за мебель, за сердце, за воздух. А я просто стояла и смотрела, как рушится их самоуверенность. Я медленно повернулась к двери. Я ушла вчера молча, потому что иногда молчание — лучший ответ. «Ты же сказала, что сваливаешь», — выкрикнул он отчаянно. «Да,
А вот вернулась, чтобы уйти окончательно. И чтобы вы поняли, что значит недооценить женщину. Я вышла, закрыв дверь так же тихо, как ушла вчера. Только теперь. За дверью раздались не насмешки, а крики. И это было правильное утро.